Ну что, друзья, часть вторая нашего праздничного гудежа сегодня. 8 апреля. И вот так все повысыпали. Все пчелы высыпали на дружный облет, я думаю, уже молодняка теперь. Молодая пчелка летает, пыльца в улей идет. Ну вот так. Вот так, друзья. Все у нас пчела сидит и на крышках. Все гудит. Воздух весь в пчеле. Вот это торжество. Ну все.